Арина Витальевна, mm -hmm. можно у вас интервью взять? Mm -mm. Чему? Mm -hmm. Не хочу. Чему ты не хочешь? Просто. Что ты потрогаешь? Как чалапа сижу. Как кто? Как чалапа. Кто такая чалапа? Закутанная мишка. А где ты находишься? А? Где ты находишься? Ну, вам не видно. Нам видно речку. Русь. Да там рыбы и выплыла вчера змея. И что, ты злякалась? Да. Можно до вас питание поставить? Что? Кем вы хотите стать в будущем? А, Суперзвездой. Что она будет делать? Глупые у вас вопросы. Точно. Но вы же знаете, что у меня два аккаунта. Ну. Ну так и думайте. Два, один аккаунт в Ютубе, один в ТикТоке. Звезда ТикТока. Буду снимать видео. А вы, тебя... и звезда Ютуба буду снимать а видео. А у тебя каналы про Цювичи? А? Про Да. Каналы, так? Я зрозумела. И что, у тебя много подписчиков? Да. А ну. Уже почти 100 добили. Это где? В ТикТоке. Тысячу пробуем добить А что ты там снимаешь? А что а ты там снимаешь? Да В ТикТоке а, До 13 -ти лет буду снимать куклы Какие куклы? Ну Куклы, которые танцуют, маски Как их называют, их маски? По-английскому, я не знаю, как Да. А после 13 что ты будешь снимать? Лицо Ну Всякие под музыку что-то Сюжеты всякие на YouTube канале что На YouTube канале. Мира, я мама и папа. Короче, про семью. Так. Ты расскажешь подписчикам с кекетиберочкив. Семь. С половинкой. Скоро в школу. Угу. Хочешь? Угу. Чему? No. Бо Все, всем пока. Значит, всем пока»? — Ты інтерв'ю ще нам не розповіла. Розповіла. Що ти нам розповіла? Ми про тебе ніфига не знаємо. Мне 7 лет. Я скучаю по школе, я в Богуславе, купаюсь на, купаюсь на річке, живу та Саратата, живу в Києві, день рождения праздную в Києві, улица Шалинива. Всім пока. Все, сихатки повидавала, да? Понятно. Всем пока.